поскорее уснуть. Жила была одна девочка, которая каждый вечер, когда надо было ложиться спать, становилась маленькой-маленькой. Мама, говорила она, я стала муравьишкой. И мама понимала, что пора укладывать дочку в постель. А утром девочка просыпалась, едва всходило солнце. Но она по-прежнему была маленькой-маленькой. Такой маленькой, что свободно умещалась на подушке. Еще места осталось немного. «Вставай», — говорила мама. «Не могу», — отвечала девочка. «Не могу, я еще слишком маленькая, как бабочка. Подожди, пока я вырасту». А потом вдруг радостно восклицала. «Ну вот, я и выросла!» С веселым криком вскакивала с постели, и начинался новый солнечный день.